22, 23 и 24 августа сего года я нарушил свой затвор Крюковской кладбищенский и за много лет посетил свою великую духовную родину Почаевскую лавру. Люди, спасибо Господи, нашлись, которые меня свозили и назад привезли. И вот я уже никого не встретил в живых тех монахов, братьев, старших и даже послушников, которые подвязались со мной по чаевской лавре, лавре в конце 70-х, начале 80-х годов. Уже все ушли своими крутыми тропиночками в область и свет божественный. И я, будучи поклонились, мы святыни, чудотворной иконе, стопе Божьей Матери, преподобным угодникам Иову и Амфилохию, но, но меня как магнитом влекло сознание того, что все, что вокруг я вижу, это все прекрасно. Почаевская лавра преобразилась до неузнаваемости. Очень много золота – золотые купола, величественные архитектурные формы, взметнувшиеся ввысь до облаков, гармония из солнца, света, красок, форм златоглавых. И все это прекрасно. Даже чувствуется некий перехлёст в том, что всюду понатыкали даже маленьких куполочков, каких-то часовинок, каких-то копнычек, все прекрасно. Меня тянуло к скиту и на кладбище, чтобы уклониться памяти тех, кто в 60-е годы выстояли, устояли и сохранили и спасли Лавру. В те годы когда я был послушником, были, были еще почти все живы братья, которые защищали Лавру. И Архимандрит Алипий, живой был Нестор, Апелий, и многие-многие, архидиакон Кассиан был живой, многие-многие другие, которые защитили и выстояли. И не так, как у других монастырях было, где братья не сопротивлялись, когда в 60-х пришло время закрытия, там Крущев сказал закрыть и последнего папа похоронить в 70 году. Но не сбылось. В Глинской пустыне, когда закрывали и в Киево-Печерской лавре, ну, были сопротивления, были какие-то вот, э, противостояния братьев властей, но получили по 5 килограмм муки, по 5 килограмм риса, какое-то еще мал маленькое денежное на первый вот, э, случай пребывания. Ну и разошлись монахи. Сказали, что вашему миру не быть. То же самое начали говорить и Почаевским насельникам, и в частности не только монахам, но и около монашеской братии, которая облаком населяет Почаевскую гору. Милицию, капитан милиции Велик такой был, вызывали и говорили: ваш мир, ваш православный мир, он не нужен. Мы строим социализм, вам нет места, вы должны исчезнуть, не быть. Так и говорили, буквально. А если вы не хотите исчезнуть и не быть вашему миру, то и вы должны исчезнуть как личности. Знаете, тоталитаризирующие идеологии и тоталитарные государства, они не допускают каких-либо чуждых их природе проявлений и образа жизни. И это опасно. Мы уже не раз встречались с подобными, и не только в Советском Союзе, и в Латинской Америке, и в Китае, и особенно в Камбодже во времена Красных миров, Полпот, когда лютовал немало-немного Около миллиона людей уничтожено было. Там страшное, что творилось. Но никакое сознание человеческое, и в частности это касается и религиозного сознания, не согласится с тем, чтобы не быть, не жить. И Лавские монахи, вместо того, чтобы расходиться, и этот мир, странниц, богомолок, полубосых, полукривих, полубродяг, полусвятых, нищих, этот мир был встревожен. И те богомольці, которые находились в окружных весях и селах и городах, начали стекаться на гору Почаевскую. рассказывает, что какой-то мужественный человек выскочил вскочил в колокольню, закрылся с середины и начал звонить в большой колокол. Людей стекалось... Это как раз был 63-й год хрущевских гонений на церковь. Автобусы... Был приказ не останавливаться в Почаеве. Навіть місцеві жителі Почаєвської їдуть в автобусах, ніякого подвоха не подозрівають із Львова, з Бродів, з Тернополя і з Кременця їдуть, шофьор вже приїжджає до установку, та встанові ще в конце концов, що я тут живу. Приказ не останавливать. Та ви що здуріли чи сказились, В автобусі бунт, замішательство, порятуйте, куди ж ви мене везете, приказ не останавливать. Вот такие были чудачества властей. Но люди шли полями, люди шли лесами, люди шли горками, перед горками. Был вот такой случай, когда богомольцы уже входят во святые врата, идут на службу, а тут уже подогнаны и грузовики, и милицейские машины. и пожарные машины также, и скорая помощь даже стояла, было и, и это. И люди только собираются, идут, а их выскакивают э, милиция, дружинники, хватают за руки, за ноги и на грузовик. Что там, какой там, э, какие там автобусы, какие в те годы были, грузовики были. Матушка Ирина Шаляпина Ирина Дмитриевна, моя знакомая, говорит, Господи, такого безобразия никогда не со мной не случалось. Подол юбки волочился по земле, как заметал землю. Швернули меня на грузовик и... Я говорит, кто, уже будучи на грузовике, кто помоложе, кто постарше, то уже сидели, а кто помоложе, я говорит, в себе ощутила, что я как Та горна, дика, крутка коза, що скочила з того грузовика і тікати. Люди, забігали зі сторони економії і наповняли двор пачая лаври. І коли вже грузовики, щоб розбирати іконостас в Успенському соборі в'їжджали в, в святі врата, люди ложились на землю, на камінь Брали на грудь икону и так лежали, не пускали машины и вот, и пожарные, но пожарные подъехали, загудели тревожно бронспойт и начали поливать этих лежащих водой, смывать, сметать, там и тыли, грязь и все что угодно. Люди были мокрые от воды, но не встали. Когда подошли закривати Троїцький собор, і склали Троїцький собор вже по документам баня для душевних, то це благодаря мужеству і гумен амфілохи Іосіфа він підскочив уже благочинний галактион отдал ключі міліції, вже все. А он выскочил из тели и начал кричать, собирать людей. Люди собрались, и он говорит, берите жерди и палки в руки и гоните эту банду в шею на милицию. Ну, люди побрали кто куда, что и начали гнать. Но они, милиция была в явном меньшинстве, естественно. Но там особенно усердствовали такой майор Корсаков, Мельничук. И опять же таки велик начальник милиции. Люди отбили ключи, отняли, отстояли Троицкий собор, но Амфилохий понимал, что это ему так не простят. И его через сутки приехали, начали тащить из кельи, заткнули ему рот, он говорит, я... Полотенцем рот затхнули, говорить, якщо бы минута, я бы задохнулся и вывезли его в тюрьму в Будані в Буданів, райцентр. Такие были гонения. Братья, оста... із 150 чоловік осталось 16. И тех 16 чоловік сложили на грузовик и вывезли в Чортків, в тюрьму в районный центр Причому сверху постелили доски и один престарелый монах умер вот такие были гонения сейчас нынешние богомольцы нынешние туристы которые даже идут в Почавскую лавру и видят это сияние куполов, они уже в памяти не представляют себе его что пришлось пережить тем людям, которые защищали святыню. Местные почаевские жители тоже отношение было неоднозначное. Есть были некоторые, которые присоединялись и защищали Лавру. Есть были такие, что просто не участвовали, Расплылись в плавочестивом піете, не, не заходили на гору Почаївську, таких було большинство. А есть, к сожалению, ну, как люди заходили, коли лавра стояла 20, 20 дней пустой, вони спиливали решетки в окнах келії. І в келіях забирали дорожки, подушки, ліжники, ну, все, що. там какие пожитки были, разносили и растаскивали по домам. Такое было. Ну, как люди, как все мы живые люди, что переживаем и что творим. Поэтому я посетил Почаевскую лавру, вклонясь святыне и вклонясь угодникам, больше вклонился памяти тех, кто выжили, и тех, кто кого забрали вода, кто, кто устояли и не дали закрыться святыне. И как пророк Исайя говорил, и тем, кто не вернутся, я дам память и имя вечное. Аминь.